through the snow with a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Друзья, всем привет! Сегодня с вами готовим праздничную, запеченную в духовке утку. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Друзья, прежде чем готовить утку, ее нужно предварительно обработать. Во-первых, из утки нужно достать все внутренности, легкие, сердце, печень. И вот тут, на вот этих частях утки, достать лишний жир, просто оторвать его. Крылышки я обрезала. Во-первых, они горят при жарке, во-вторых, на них мало мяса, поэтому лучше от них избавиться. Вот оставить только вот такие фаланги от крыльев утки. Дальше хорошенько освободить утку от перышек. И еще, если посмотреть на гуску утки, вот тут у нас были сольные железы, от них надо обязательно избавиться. Некоторые просто обрезают вот вровень с краем утки гуску. Но я люблю гуску, поэтому я избавилась только от сольных желез. Следующий этап – это вымачивание утки в рассоле. Добавляем сюда 2 лавровых листа и сок 1 лимона. Лимон разрезаем пополам и выдавливаем сок. Предварительно лимон нужно покачать об стол, чтобы хорошенько выделился сок внутри лимона. Теперь разрезаю его пополам. Проделываю ножом отверстие и выдавливаю сок. Сок лимона нам просто необходим, потому что у утки есть специфический запах, который очень многим не нравится. Лимон оставляем в рассоле вместе с уткой. Теперь нам необходимо залить утку водой. Вот здесь в этой емкости у меня 2 литра воды. На каждый литр воды я беру по столовой ложке соли. 1, 2. Размешиваем. Соль должна раствориться. И заливаю утку рассолом. Рассол должен покрывать утку доверха. Вот, друзья, утка замечательно погружена в рассол. Можно еще сверху положить блюдечко, чтобы утка не всплывала. Итак, друзья, утку я тщательно обработала, положила в контейнер, добавила сок 1 лимона, 2 лавровых листа, 2 литра воды и 2 столовые ложки соли. Теперь я закрываю контейнер и отправляю его на сутки в холодильник. Друзья, тушка утки провела сутки в рассоле в холодильнике. Я ее достала, обсушила кухонным полотенцем. Вот она такая белая, красивая, кожица сухенькая. И теперь наша задача натереть утку всякими пряностями и вкусностями. Для этого я возьму отдельную мисочку и добавлю туда столовую ложку соли. Соль добавляю без горки.
чайную ложку перца, чайную ложку сладкой паприки, не копченой. И выдавливаю 5 зубчиков чеснока. Во все эти пряности и приправы я добавлю 50 мл растительного масла. Всю эту чудесную кашицу надо размешать. И этой кашицей я обмажу тушку утки. Обязательно нужно смазать тушку утки внутри, чтобы она имела приятный аромат. Друзья, тушка замаринована приправами и специями. И теперь я накрываю ее пленкой и отправляю в холодильник на 2-3 часа. А теперь, друзья, утку я обдам кипятком, чтобы натянулась кожа, и в процессе запекания, чтобы не вытекали соки утки. Утку в 1,5 килограмма приблизительно я буду фаршировать луком, морковью и картошкой. Лук разрезаю на 6 частей, крупно. Морковь тоже вот у меня 2 луковицы, еще вот одна есть, и 2 моркови. Морковь нарезаю тоже крупно. Клубни картофеля, они у меня средние, как видите, поэтому я его оставляю целиком. Одну морковь, одну луковицу и картофель, сколько влезет, я буду закладывать в утку. Возьму вот буквально щепотку соли, я не знаю сколько тут, чайная ложка, пол чайной ложки, и посолю картофель с морковью и луком. Все перемешаю. И теперь вот этим я нафарширую утку. Закладываю сначала картофель, кладем поглубже, чередуя морковку, лук. Опять картофель, морковь, лук. Хорошо наталкиваем тушку, чтобы побольше влезло. Теперь зубочисткой скалю утку. Так, чтобы начинка не выпадала. Теперь переложу утку для запекания в рукав. Вот один кончик я его просто завязала. Рукав я беру побольше. Утка у меня где-то сантиметров 45. И рукав я беру в 2 раза больше, чтобы выложить картофель с луком и морковью, и они лежали там свободно. Вот просто отдела. Друзья, вот тут оставляю расстояние. Оставшуюся картошку, лук и морковь я присаливаю. Тоже вот немножко жменьку беру соли. И все это перемешиваю. Теперь картошку, морковь и лук я отправляю к утке. Вот вам покажу. Вот так выглядит утка на противне. Она лежит свободно. Картофель тоже свободно.
Теперь я сделаю проколы в рукаве небольшие и поставлю утку жариться в духовой шкаф при температуре 170 градусов, режим конвекция вверх-вниз, пока примерно на 1,5 часа. Утка провела 1,5 часа в духовке. Теперь я разрежу рукав вдоль. Друзья, аккуратно разрезайте рукав, потому что можно получить ожог от пара. Теперь, друзья, для того, чтобы утка приобрела красивый золотистый оттенок, утку и картофель я смазываю вытопившимся жиром. Посмотрите, нет никакой сукровицы. Она у нас исчезла благодаря тому, что мы замачивали утку на ночь в солевом растворе. Соль достала всю сукровицу, в то же время помогла сохранить утке все соки в тканях. Видите, сухожилия уже обнажили кость, это значит, что утка полностью готова. Нам осталось ее только зарумянить. Итак, отправляю утку на 15-20 минут, в зависимости от того, как она у нас зарумянится, еще раз в духовку. Друзья, утка готова. В общей сложности она провела в духовке 2 часа. Час 40 минут она находилась полностью в рукаве. И 20 минут я раскрыла рукав и дала утке с картофелем, морковью и луком зарумяниться. Вот здесь у меня на нижней части утки фольга. Если у вас, вы видите, зарумянивается одна часть утки больше, чем остальная часть, необходимо утку накрыть в этой части фольгой. Фольгу я снимаю. И вот какая красавица утка у нас получилась. Сейчас я выложу ее на блюдо, и мы посмотрим, как она будет красоваться на праздничном столе. Наша красавица утка готова. Утка фаршированная картофелем, морковью и луком. Надрезаю ножку. И вот смотрите результат. Горячая. Ну вот, друзья, результат сам говорит о себе. Сочная, мягкая и очень-очень вкусная. А теперь надрежу грудку. Вы знаете, такое горячее мясо, ну просто невозможно держать. Просто руки обжигает. Вот посмотрите, какая сочная грудка получилась. Сок просто сочится из мяса. Друзья, канал «Домашняя кухня» с Аллой с удовольствием поздравляет вас всех с наступающим Новым годом и Рождеством. Особенно хочу поздравить своих дорогих подписчиков, которые поддерживали меня в течение всего года. Очень вам благодарна за ваши комментарии, за ваши лайки и поддержку. Здоровья вам крепкого, счастья, радости, удачи и успеха, оптимизма и бодрости, несмотря ни на что. С наступающим всех новым 2022 годом! Пусть он для вас станет счастливым и успешным. До новых встреч! Всем пока-пока!